едем в поезде. Алиса. Очереди в Маке отстояла 2 часа. Меня это не пугает, ведь Биг Мак забрала я. Выхожу из лифта, томный взгляд через очки. Я иду в магазинчик, чтоб купить себе еды. Да-да-да-да, я не скрою, пожрать люблю и много не считаю калорий я. Под конец дня не задавай мне вопросов, тут все легко и просто. Достаю одну ножку. Очереди в Маке отстояла 2 часа. Меня это не пугает, ведь Биг Мак забрала я. Выхожу из лифта, томный взгляд через очки. Я иду в магазинчик, чтоб купить себе еды. Да-да-да-да, я не скрою, пожрать люблю и много не считаю калорий я. Под конец дня не задавай мне вопросов, тут все легко и просто. Достаю одну ножку и... To breathe, but that's alright. Hush. Bitch, what? Bitch, what? Bitch, what? Maybe, baby, лучше твои детки, лучше всех на свете. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Like, dame like, al party, dale like, oh, like, dame like, It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Тракторный завод station. Станция партизан. Please mind the closing door. Мы приехали, там вообще было очень шумно. Родителям отправили.
И мы обратно сейчас едем. Там темно. Don't call me up, I'm going out tonight. Feeling good now you're out of my life. Don't wanna talk about us, gotta leave it behind. One drink and you're out of my mind. Nah, nah, take it out.